Ой, хорошо, как ветерок обдувает. Какие тут дороги-то накатистые, а? Хорошие дороги. Подъем, ну, простой. Можно отдохнуть, да, успокоить пульс, не рвать. Что-то было и чего-то не стало больше. Какие же грунты здесь, а? Еще раз повторюсь. Как же катится хорошо, конечно. Очень грибной лес. Я подозреваю. Красота! Никакой джип не подарит столько эмоций, как на велосипеде. Ты как будто паришь просто над рельефом. Классно, конечно, да. Кто бы знал, что тут так классно свернуть с дороги. А мне сейчас надо чуть-чуть подняться вверх и по тропе. Защиту можно уже спустить. Как они заколебали, эти машины. Я сам автолюбитель, но ну его в баню тебе. Диваны на колесах. Сейчас проверим. До последнего надеюсь, что еду правильно. Тир. И народ палит. Почем зря здесь. Из калаша, что ли? Что это такое? Калаш, по-моему. Вот на квадрике прерываться или на подготовленном чем-то. Вычухаюсь сейчас, как свинья здесь. На велике вообще неплохо. Бензин сжечь не надо. Пирожок съел, поехал. Ручеек. Хорошенький какой. Возможно, чистый. Польем. Охладим. Ну так что, будет эта локация? Или нет? Когда я до нее доеду? Тут вообще должна быть кедровая посадка. Такая опушка прикольная. Вот. Вот я на нее и еду. Все, нашел. И... Причем по запаху даже чувствуется запах хвои. Вот она какая ты, опушка. И даже классно. Возле Артема есть такие посадки. Нафиг доберешься. Может, оттуда проще будет, но тут грязный капец. Комаров, конечно же, много. Тут можно, можно грибы пособирать. Комары жрут беспощадно здесь. Беспощадно. Ну, здесь хоть дорога. Уже больше похожа на дорогу. Сюда еще выбраться, блин, надо. Что-то я уже не еду вверх. Надо мне на завтра сил-то оставить. Я тут все комаров кормлю. Кровопускание делаю. Все, надо валить, короче. Мне тут комары съедят скоро. Такой рельеф люблю. Мне можно и заехать, и съехать. И самое главное, это не скучно сделать. Цикада, что-то их... В этом году мало слышно. Ну все, хватит, поехали в город. Спасибо, что посмотрели очередное видео. Еще катаемся, еще тепло. Еще тепло. Всем пока.
Видите, правду говорят. Видите, правду. Поспоришь.